Как сделать бас слышным в рок-группе? Джон из группы Who ответил: перегрузом. Он один из первых, кто стал искажать сигнал баса, чтобы тот пробивался сквозь гитары. И результат — монументальный рычащий тембр, который сделал ритм-секцию группы монолитной. Он показал, что бас может быть и солирующим инструментом, и вдохновил целое поколение басистов. Прозвище Thunderfingers не случайно. Его пальцы действительно стучали, как удар молнии.